Привет! Меня зовут Кирилл, и вы на моем канале. В данном видеоролике вы увидите краткий обзор законченного объекта. Этот объект — это санузел раздельный. В данном случае мы сейчас находимся в ванной комнате. Здесь был осуществлен, в принципе, стандартный капитальный ремонт ванной комнаты с применением дешевого материала. То есть эконом-материал, стандарт, вариант ремонт. Смотрим, что получилось. У нас изначально здесь была краска. Мы краску всю демонтировали, стяжку демонтировали, отштукатурили стены. Стены примыкания с ванной штукатурятся в угол 90 градусов. Здесь раньше у нас был металлический полотенцесушитель на этой стене, который не имел ревизионного люка, а просто были выводы из стены металла. Вот, значит, мы в бетоне сделали отверстие, установили ревизионный люк, сменили металл на хром. Вот. И у нас получилось, что здесь выводы хромированные. Получилось очень красиво, эстетично, горячо и удобно. Тут можно повесить полотенце, которое будет очень близко к ванной. Это удобно. Вот. Что касается самой ванны. Ванна зашилась гипсокартоном, обложена плиткой. Сама ванна стоит на кирпичах и на растворе. То есть это надежность. Тут хоть стой, хоть прыгай. То есть держится все очень намертво. Вот, что касается коммуникаций. Мы везде стараемся делать так, чтобы все коммуникации были спрятаны в стене. Вот, как видно, здесь нету ни коробов, ничего. Это пространство, получается, можно использовать без проблем. Почему я сказал, что материал эконом? Потому что заказчик решил использовать дешевую плитку. Дешевая плитка на стене, которая стоит примерно 250-300 рублей за квадратный метр, а напольная плитка — это остатки с ремонта его дома. Вот. Что здесь еще? Ну, свет — это очень удобно для мужчин, да и для женщин. Просто побриться, себя увидеть — это очень удобно. Используйте свет. Розетка дополнительная. Розетка под стиральную машину. Здесь рассчитано, что здесь будет стоять стиральная машина. Вот. Все отлично. Данный ремонт в этой ванной комнате обошелся заказчику в 55 тысяч рублей. Это что касается работы, и 45 по материалу. То есть получилась там сумма определенная. И 20 тысяч у нас получилось по санузлу, по туалету. Сейчас мы пройдем в туалет и посмотрим, как там получилось. А вот сейчас мы уже находимся в туалете этого разделенного санузла. В данном туалете нам пришлось сделать, в принципе, и немного, но с другой стороны получилась работа не очень приятная, потому что это была доделка. Доделка это была, у нас получается вот эта стенка и вот эта стенка, это были стены, уже сделанные до нас. Они были выполнены криво, косо, и более того, плитка была уложена на краску, на водоэмульсионную. Я сказал заказчику, что это категорически неприемлемо, так как это очень плохое основание, и что в таком случае, соответственно, мы никакой гарантии за это не берем. Заказчик сказал, что его это устраивает. Эту стену внешнюю мы перештукатурили, уложили плитку, сделали откосы, уложили пол. Переставили унитаз старый, раковина старая, с гигиенической лейкой. Очень удобно, раковина близко, можно отрегулировать воду. Вот. Потом включаете, вода работает. Здесь были коммуникации по наружке, они теперь спрятаны в коробе, выложено все плиткой, все очень удобно и классно. Вот как-то так. Установлен бойлер на случай отключения воды. Как раз в этот период летний у нас воду отключают. Вот такие дела. Вот, в принципе, и весь ремонт. У нас получается, что эту стену мы никак не трогаем, потому что она будет зашиваться пластиком. Потом здесь будет ниша, как консоль, для того, чтобы прятать здесь порошки и прочее. Вот, исходя от этого уровня, у нас получается будет натяжной потолок, и заказчик сказал дальше ничего не делать. Ну, это прихоть заказчика. То есть итого у нас получается по работам туалет 20 тысяч, санузел, ванна, в частности, 55 тысяч рублей. Это 75 плюс 45 тысяч рублей у нас совершенно инженерного материала.